Всем привет! Вы смотрите видеоканал на части. Сегодня мы продолжаем эпопею с разъемами USB. Два разъема, которые мы вчера выпаяли. Сегодня я их нашел. Выглядят они вот так. Это были разъемы, сняты с донора. Раз, два. Да. Для тех, кто не смотрел прошлые видео, я скажу, что обращайте внимание, если сами меняете на разъемы, на ориентацию разъема. Это куда смотрят ноги, и относительно этих ног положение вот этой пластиковой вставки, на которую крепится контактная группа. То есть может быть, что разъем имеет ноги расположение в эту сторону, а контактная группа кверх ногами. То есть те же самые 4 разъема интерфейсных имеют другую полярность. Это приведет к порче материнской платы, точнее мосты горят от этого. Мост. В общем, будьте внимательны. Сейчас у нас задача их припаять обратно. Мы их выпаивали с помощью сплава розе. Сейчас у нас здесь много, видно, что много припоя находится. Этот припой нужно отсюда удалить. Делать это можно либо оплеткой, либо оловоотсосом. Оловоотсос — это вот такой шприц, который с помощью пружинки резко за счет вакуума собирает весь припой. Как это работает, я сейчас постараюсь показать, когда отодвину немножко свою операторскую рубку. Так, все готово. Обычно я делаю как? Я снизу грею разъем, поскольку сплав розе очень легко плавится. Тут даже, видно, как он прям после первого прикосновения уже резко начинает сиять. Этот разъем у нас более-менее чистый, а вот над этим еще нам предстоит поработать. Угу. Угу. Думаю, что за запах. Здесь не удалилась пластиковая вставочка от разъема. Так. Один момент. Пойду выключу этот фольклор. YouTube заколебал мне жалобы писать с заявлениями о нарушении авторских прав. Видно, что кроме самого припоя здесь еще находится флюс. Флюс у меня находится здесь со времени выпайки разъемов. И я еще его немножко добавлял перед тем, как начать очищать. Так, теперь наша задача вставить разъем, подогнать все ножки
на место, чтобы они были правильно вставлены, ничего не было перекошено. Так он встал. Смотрим, как он здесь располагается. Нормально. Настя, не включай, пожалуйста, пока. Не включай, пожалуйста, ничего пока. Я сейчас запишу, потом включу сам. Так. Ну, видно, что ноги здесь прям заподлицо. И с этой стороны сейчас вам покажу. С этой стороны тоже стоит плотно до платы прям. Так, и второй разъем. Кстати говоря, второй разъем, который я выпаивал, он был в хорошем состоянии, но жаловались, что он тоже не работает. Есть у меня подозрение, что не работает. Уже неисправность пошла дальше от разъемов. Это то, про что я говорил. Возможно, с мостами проблемы на этой материнке. Но пока задача, я ее не решаю. Пока решаю задачу только с разъемами. Все остальные задачи буду решать по ходу. Здесь недостаточно мы дочистили. Не проходит разъем. Повторяем то же самое с этой стороны. Так. На самом деле можете разъем ставить с помощью паяльника, поскольку легкосплавное олово даст легко провалиться ему. Ну, достаточно было того, что я почистил. Второй раз сел хорошо. Разъем сел. Видно, что здесь даже глубже он сел. Почему? Потому что в этом разъеме где-то ноги не пускают. Но тоже не проблема. Это решается нагревом. Угу. Ой, не хотела. Это я спросил. Классно, да? Овсянка. Вот немножко просели. Сейчас они уже никуда не денутся. Их можно трясти с любым усилием. Они уже никуда не денутся. Вот здесь и не очень тугоплавкий припой. Он схватывает достаточно крепко. Вот сейчас я еще нанесу немножечко флюса и пропаяю обычным оловом.
Фу, запах от этого олова. Это, видимо, с каким-то флюсом. Угу. Сейчас покажу, как это выглядит с этой стороны. Так видно? Видно. Да. Ну, на этом разъеме немножко припой проваливался. И это видно. Ну, в общем, эта картина выглядит так. Если вам важен эстетический вид, можете еще пройтись с флюсом на каждой ноге и потом все почистить хорошенько от флюса и следов пайки средством для чистки. Я это чищу обычно щеткой, зубной щеткой и специальным средством. Я думаю, что для этого даже спирт, наверное, подойдет, ничего страшного не будет с этим. Такой конечный результат. Можно проконтролировать еще поддержкой. Да, ноги хорошо припаяны, везде ровное количество прогретого припоя. Вот так это выглядит. Теперь остается плату ставить и проверять, все ли в порядке у нас с дальнейшим оборудованием. Все ли в порядке у нас с мостом, который страдает при неправильной ориентации. В общем, думаю, что на этом стоит закончить. Спасибо за внимание. Если я оказался кому-то полезен, не поленитесь, поставьте лайк. Подписывайтесь на канал, у нас всегда много полезного, интересного. До встречи на канале.